Всем привет! Есть интересный и очень относительно свежий апдейт по инциденту на Брод-Пике. В момент этого происшествия непальский горный гид по имени Джендан Лама из региона Сангху-Васхаба стоял на первом лагере К2 и своими глазами видел, как сошла та самая лавина. К2 и Брод-Пик, если вы не знаете, они стоят совсем рядом, их разделяет всего лишь ледник Годвин-Остин. Поэтому с базового лагеря К2 противоположный склон Брод-Пика виден почти как на ладони. Сам Джендан человек непростой, в кавычках, он дважды поднимался на Эверест, там же работал веревочником на маршруте, поднимался на Амадаблам, на Мустанг-Ата в Китае и на десятки других вершин. И сейчас этот парень проходит обучение на сертификат Международной Федерации Ассоциации горных гидов. И это высшая международная квалификация горного гида, которая дает право работать на самых сложных маршрутах мира. Лама также одновременно сотрудничает с компанией Seven Summit Treks, и недавно он руководил зимней альпийской экспедицией на два непокоренных пика в Верхнем Мустанге. И 5 августа 2026 года он дал подробное короткое интервью одному из профильных средств массовой информации. Поэтому это будет не пересказ из третьих рук, а слова человека, который смотрел на лавину своими глазами, а потом еще и целую ночь координировал действия спасателей. Поэтому давайте разберемся по порядку, что произошло в тот день на основе его рассказа. Итак, 30 июля 2026 года на Брод-Пике, хочу обратить ваше внимание, с его слов находятся 4 разные команды. И они идут вверх почти одновременно. Это команда из Elite Exped, в которой находится Нимспуржа и Юктагурунг, команда оператора Imagine Nepal, в составе которой находится китайский альпинист Ван Джун и Килу Шерпа, а также команда Seven Summit Treks, в которой идет Аманка Надхира Аль-Харти, Гялу Шерпа и Наванг Тхингу. Отдельно идут один из сильнейших пакистанских высотных альпинистов Сахайл Сакхи с американкой Мэлори Гайс. Каждая группа эта работает со своим базовым лагерем. При этом рации у всех, со слов рассказчика, выключены. И это обычная практика, потому что на высоте холодно и рации садятся быстро, а зарядить их негде. Дженджин, я напомню, это тот, кто все видел, в этот момент находится на первом лагере К2. Он смотрит через ледник и видит лавину. Но, по его словам, лавина эта была непростая, потому что движение началось сразу с двух очагов, слева и справа, а потом уже эти потоки соединились. И именно поэтому лавина стала такой огромной. И этот самый момент он снимает на видео. После схода лавины он пытается по рации вызвать своих коллег Наванг Тхингу и Гялу. Но в рации тишина. Дженджин не паникует и просит базовый лагерь Seven Summit Treks на Брод-Пике проверить связь. Идем дальше. В базовом лагере Seven Summit Treks неоднократно пытаются связаться со своей группой. Но это не дает абсолютно никакого результата. И к вечеру команда начинает обзванивать другие экспедиции с одним и тем же вопросом, был ли выход на связь от их участников подъема. И постепенно эта картина начинает складываться воедино. Когда стало понятно, что альпинисты так и не вышли на связь, Seven Summit Treks начинает переходить к проверке GPS-трекеров. И в этот момент для них становится совершенно очевидно, что все до единого пропавшие участники находятся в одном и том же районе склона. А совпадение их последних координат практически полностью исключает и даже указывает на то, что все они попали под одну и ту же крупную лавину. Со слов рассказчика, до этого момента
никто не понимал полностью масштаб произошедшего. И теперь еще раз немножко о логике. Почему так случилось, что вообще кто-то пошел после 4-5 дней непрерывного снегопада с 22 по 26 июля? В Каракаруме вообще-то принято ждать, пока солнце уплотнит покров. Но погодные условия здесь особенные, и окна длятся всего 2-3 дня. И если ждать полной стабилизации, то можно дождаться того, что пойдет новый снег. Поэтому Дженджин прямо так и сказал, что восхождение в Каракаруме это всегда 50/50. Ты входишь в опасные условия и надеешься только на удачу, потому что иначе здесь просто не ходят. И, кстати, очень важный момент. Seven Summit Treks даже просили свою команду задержаться на 1 день. Но это было совсем не связано с лавинной опасностью, а было связано с тем, что веревки, которые закрепили 18 и 19 июля, были в плохом состоянии. И они хотели, чтобы опытные альпинисты Нимс и Юкта успели поправить маршрут. Но в итоге, как мы видим, все они пошли вместе. И теперь небольшое обновление о спасательной операции. 5 августа 2026 года группа под руководством Минг Мэджи при поддержке Сербаза Хана спустила в базовый лагерь тела Нимса Пуржи, Немы Шерпы и Ванчунджа. При этом сами спасатели дважды попадали под лавины, а одно из них чуть не унесло самого Мингму и всю его команду. Также на горе двое сильных шерпов Спиддава и ПМ Джорджа Шерпа пытались достать тело Навант Хингу, которое находится выше 6000 метров, и тоже попали под сильные сходы снега. И таким образом на сегодняшний день с горы спущены тела Юкты, Надхиры, Ванчунджа, Килунимы, Гьялу и Нимса. Также американская альпинистка была найдена при особых условиях. А вот Навант Хингу и Сакхайл Сакхи остаются на склоне, и шансы достать их с каждым днем становятся все меньше. Такие дела.